Маша, мы хотим поздравить палат детей 13 с днем рождения, желаем счастья, здоровья и всего самого лучшего. Поздравляю тебя, палат детей 13 с днем рождения, желаю всего хорошего. Я люблю палат детей. Я занимаюсь. Я занимаюсь английским. Поздравляю с днем рождения. Доброго времени суток всем зрителям. Ну, для меня это все-таки дедушка Дом Дворец. Я давно в нем нахожусь. Это, скажем, дедушка, который прошел большой путь, он обладает большим опытом. Он умеет воспитывать детей, причем для него дети даже мы, преподаватели. Поэтому я желаю ему желаю крепкого здоровья, мудрости, терпения. Ну и то же самое с Новым годом. Я думаю, лишний год ему не плюс, не минус, просто еще один день в его такой трудной биографии. С Новым годом, с Нимаш с наступающим Новым Годом и Днем Рождения и желает больших успехов! Ура! Здравствуйте, меня зовут Валь. Я занимаюсь в дворце детей и юношества на нескольких кружках, а именно информатика, рисование, психология менеджмента, я хочу поздравить дворец с юбилеем, 80 лет, а также с предыдущим, с наступающим Новым годом. В дворце много, учится много детей, вот, наш дворец дает какую-то путевку в жизнь, дает дополнительное образование. Поэтому приходите сюда, записывайтесь на кружки, которые вам тут нравятся, их тут много, тут там много веселых людей, много с кем можно познакомиться. Привет, я тебя очень люблю, я здесь с 7 лет нахожусь, я очень хочу поздравить эти стены всех людей, которые имеют отношение к этому заведению, с большим-большим юбилеем. Удачи, любви, здоровья, многих лет счастливой работы здесь. Поздравляем наш палат с днем народжения, с Новым Роком, с Божа его успехи, сна, любови, сатлагоды, мыру и добра. Витаем! папа Саши Грама, который занимается здесь с Знай. Хотел бы поздравить палац с днем рождения, с наступающим Новым годом, с Рождеством, Святой Пожелать палацу, воспитанникам здоровья, счастья, успехов, достижений больше в их труде. Ну и преподавателям здоровья, больше воспитанников, больше победителей. Ну и все это будет очень хорошо. Здравствуйте! Мы кружок компьютерной графики и анимации. И поздравляем Валац с днем рождения, а все с Новым годом! Три, четыре! Ура! Ура! Я хочу поздравить Валац детей нас с днем рождения Новым Родом, и Новым годом. И пожелать всем, кто занимается в кружках, его счастья и здоровья. Валац детей нас с днем рождения! Поздравить! Шумской дворец детей и юношества с днем рождения. С большой, а самое главное, такой твердой и мощной датой. А еще рядышком и с Новым годом. Я не знаю, мне почему-то очень хочется одну единственную фразу произнести. И все время пытаюсь понять, каким образом хочется донести и хочется пожелать. Жизнь не измеряется не количеством вдохов и выдохов, а мгновений, когда захватывают дух. Дворец прожил, живет, жить на взлетах. И, соответственно, те мгновения, когда приходишь и понимаешь, что здесь есть особый воздух, то это те мгновения, от которых действительно жить и решать очень хочется. По всему дворцу и всем его обитателям я желаю, самое главное, как можно больше полетов души, и чтобы эти полеты были самыми прекрасными не только во сне, но и наверное, Удачи, слава Богу! Меня зовут Виза, я занимаюсь в Дворце детей и уже пятый год. Я участница театра Юновского орешня. Любимый мой дворец, хочу поздравить тебя с твоим юбилеем, пожелать тебе побед, творческого вдохновения и креатива. Детячий музычный театр детей Новых друзей. И всего наикращего. Ура! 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 Поздравляю палац юнаства, наражения, да? желаю дальнейшего процветания, чтобы дальше детки здесь развивались, получали какие-то знания, там, всякие развития, физическое, умственное. Марина, я занимаюсь в Народном театре юных скворечня поздравляю мой любимый дворец желаю вдохновения всего самого лучшего чтобы вы всегда не шли вперед не останавливались никогда на полпути всегда добивались только великих высот и всегда были счастливы и здоровья вам крепкого-крепкого мы вас очень любим и никогда не забудем меня зовут Аня, я занимаюсь в медиацентре в кружке журналистов. Хочу поздравить палат детей и юнарства, э, с днем рождения. Хочу пожелать прогрессивного, яркого будущего, всего хорошего, хороших воспитанников и всего-всего-всего самого лучшего. С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения! Меня зовут Яна, я занимаюсь во дворце уже 12 год. Я участница ДНТ звоночек и медиацентра. Я хочу, чтобы наш дворец просуществовал как минимум еще сто лет. Я хочу сказать спасибо всем преподавателям, всем моим друзьям, которые делают мою жизнь такой красочной, яркой, веселой, креативной. Спасибо вам за все, что вы дали мне за это долгое время. Клуб Балакарец. Поздравляю дворец детей и юношества. С, С днем рождения. И Новым годом. И желает. Процветания. И новых складеров. Мы скажем кратко.